Медицинское обеспечение. Хотелось бы проговорить. Вы человек опытный. Да. Весь. Есть хорошие, наверняка, стороны отечественной медицины. Да, но есть и негативные, про которые нужно, как бы, наверняка сказать. Давайте с хорошего начнем. С хорошего. Люди у нас хорошие, да? Люди у нас прекрасные, да. Я приехал же в ВЛК, да, проходить сюда, в Киев. Разница в том, вот я мы говорили в предыдущих эфирах о том, что в Днепре проходить ВЛК это грубо говоря месяц надо. Uh -huh. Здесь я прошел за два дня. На одном это ну uh -huh. все uh -huh. понимаете. Uh -huh. Единственное, конечно, вот если там допустим тебе надо КТ, МРТ, аудиометрия, там вот это это за все надо. Если ты не хочешь стоять в очереди, то это за это все надо платить. <свят> вот. Операцию у меня на глазу до сих пор не сделали, просто везде все пишут. Я могу там даже, что надо пройти втручание, но никто не берется его делать, то есть, грубо говоря. Это из хорошего, то, что я хочу сказать, что за два дня здесь, в Киеве, то есть огромный поток людей, но если у тебя действительно проблема, видно, что у тебя это, они проверили тебя, или обмежили, или там что-то там дали, там тебе, что ты не, не годен к ДШВ. <свят> вот меня списали, да, уже, <свят> с ДШВ, что я, да, там, это, ценно, по глазу, там, этому, так, про негатив, негативную сторону хочу. Я приехал в 6 утра, э, пришел к этому госпиталю, да, и там стоит на КПП, как бы, да, ну, холодно же, короче, на улице. Я говорю, можно я туда войду? Нет, нельзя. Почему? А там уже человек 50 стоит, типа, 6 утра. Там уже очередь, да, такая. Нет, нельзя, потому что что? Потому что повитрена тревога. Я говорю, хорошо, так дайте нам укрытие, дайте нам зайти в укрытие. У нас, э, типа, как бы его нет как я говорю, нет в госпитале укрытия. Начинаем мы разговаривать, как бы, ну, что они нам, нам должны как бы сделать, ну, как бы, как предоставить безопасность, да? грубо говоря, мы же военные, тоже особовый склад, как бы, как И начинаем общаться, тут мы, они резко понимают, что мне надо ответить нормально, потому что я не отойду, ну, я хочу услышать обоснованный ответ, почему вы меня не, ну, я хочу безопас, безопасное место, укрытие, я не должен сейчас, я приехал в госпиталь, ну, почему вы, вы меня не пускаете. На что они мне говорят, Э, Ведповидальный полковник, я не помню какую фамилию, не там что-то К, не помню. Они говорят, он дал э, распоряжение не пускать людей в укрытие. Все, понимаете, это логично. Типа? Э, Но ну, для того, чтобы не ну, на себя ответственность не брать, вдруг прилетит ракета, короче. Uh -huh. Ну то есть трупы будут, да? Или не дай бог, да? Э, ну на нем будет ответственность какая-то. Я говорю, вы понимаете, говорю, что в принципе вот это то, что мы из-за этого и воюем, что мы постоянно какую-то ответственность с себя снимаем. Понимаете, ну типа. Как это нерационально же? Ну почему вы мне не предоставляете укрытие? Я даже, короче, начал при них звонить на 1551. Это в Киевский, Киевская, это да. короче там горячая линия мэрии. И они мне говорят: ну Давайте сделаем звернение. А это звернение, короче, они говорят до 10 дней обработает и на почту мне пришлют. Я говорю за 10 дней тут уже я не знаю, я уже уеду отсюда. Да, ну, смысла нет. Надо сразу, чтобы вы мне ответили конкретно. Да. Ну а если брать в целом обеспечение, я помню, вы говорили о том, что, например, большая проблема даже с одеждой. Одежда, вот по поводу одежды. После того, как вот каждый раз, когда я попадаю в это, я mm. в этот раз вообще выходил в одних трусах. Поняли? Ну, серьезно. Ну, разрезанные штаны были, полностью все это. И в одних трусах пришлось выбивать. Слава богу, там немного 200 метров бежать. Ну, это, ну, короче. Вот. Оказывается, есть такая вот дана Яровая, да? да? Да. Она сказала, они там приняли решение в Министерстве обороны, да, о том, что человек, который попадает с нуля и ему, ну, то есть с нуля, по, по, по любому с ранением, да, у него по любому с формой какая-то беда. Ну, то есть ее либо разрезали, да, ну, ну представляете, да? Очевидно. Да. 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 И в, в какой сезон, то есть, да? То есть зима. Зимний те комплект одежды должны дать по выписке. Летние, ну, летом попал в летняя то есть да там у тебя полностью обеспечением она мне ну то есть мы с ней были на связи с данной я как бы сказал о том что в Харькове этого точно нет я знаю у них там собрание какое-то было я она мне звонила и я это подтверждал действительно что этого нет то есть механизм не работает пока еще они там приняли решение должно, я так понимаю все уже выделяется но оно не работает ну типа я без одежды ну сам покупался да грубо вот. Пропокупал сам. Да. Э, так а все это время, я же помню, что вы же поза штатом были. Даже, да, ну, даже вернувшись это... в строй и пойдя на боевые, все равно как бы никто же не, не выплатил ничего. Нет, ничего не платит. Зачем? Это сколько <связь> месяцев уже длится? это уже длится, так ну третий, да, четвертый месяц. Четвертый месяц. Да. Четвертый месяц. То есть 4 месяца вы без ЗП, но при этом... Ну, там, этом... там, там что-то приходило, но такие типа, uh -huh. то у них там СЭДО что-то не работает, то, ну, обещают мне выплатить. Uh -huh. то есть, uh -huh. сейчас, сейчас уже я вообще, я даже не знал, ну, даже не знаю, я сейчас вроде как буду там или помечником начальника физподготовки, либо вообще там на этой должности буду. Ну, в общем, вот такое вот... Посмотрим, как оно <laughs> дальше будет. Это получается, какое, какая сумма реально задолженности перед вами? Вам же должны были, да, вы, вот смотрите, время мы... ранений, вам же должны были выплачивать да. как бы, полные боевые, получается? Да, да, да. Угу. да. То есть за 4 месяца это получается, должно было быть 400, 400 тысяч? 000. Ну да. А там. реально вы получили за это время ну, да. 600-700 <laughs> гривен, плюс было к Новому году то Да, такого. да, там ну да где-то такая сумма, да. Плюс еще, знаете, вот мне подсказал человек, э, в ТЦК работает, э, оказывается, мне еще вот должны выплатить, я потерял, вот из-за глаза, да, э, я потерял э, какой-то процент процессдатности и оказывается, мне нужно пройти МСЭК, они признают, какой процент я там потерял этой процедатности своей, и еще будет выплата. Ну, должна быть. Должна там, быть. Да, там, 300 тысяч mm -hmm. или что-то такое, Ничего кажется. Да. Но, но про это никто не говорит. Про это, про это никто все, не это говорит. все случайно. Очень случайно, конечно, да. Mm -hmm. Не знаю, почему. Но не работает у нас вот этот весь процесс, у нас вот эта система выплат каких-то там, постоянно какие-то. Ну, и не... хотя бы разъяснений каких-то, потому что никто никаких ну, разъяснений да, не да. делает. Да? Я, я не вижу по центральному телевидению, ну, я бы да, особо да. на него смотрю, но я думаю, если бы пошел сигнал, типа там, э, там, шанование службов, все там, печас час у вас да. там такие-то права да. там если у вас есть страты на процессдатности у вас есть такие-то выплаты да. мы вас поддерживаем тут мне кажется это само по себе было бы ну важным скажем конечно. так важной информацией но этого нету конечно поэтому хотя бы памятку какую-то давали понимаешь, в госпиталь mm. ты попал тебе да. памятку да. дали типа вот. опять же вот человек когда попадает в такую вот мы когда здоровы и нужны да там за нами как бы чуть-чуть там заботятся как-то это как только ты попадаешь что ты как бы уже к тебе такое отношение, грубо говоря, все, забыли. Это уже лично твои проблемы. Uh -huh. То есть взяли-то меня, я-то был полностью ну, здоров, да, а сейчас как бы у меня такие, грубо говоря, увечья, да, там глаз не видит, там живот там, да, там это все, раздеваешься, смотришь там не, на ноги свои вот эти, знаете, там перебитые, там все это. Да, я бы хотел вот сказать о том, что в принципе эм, все зависит от нас самих, а если уже от нас самих зависит, то надо либо как-то объединяться уже, знаете, там, стараться друг другу помогать. Я думал, вот, чтобы мы сделали, как общались, да, сделать номер телефона да, какой-то, чтобы действительно человек сюда позвонил на этот номер, да, ему действительно помогли. То есть, может, что-то там человек не знает, он там конкретно какой-то хотя бы список документов, которые... Тут у него... Вопрос в том, что да. мы что тоже не знаем ничего. Ну, ничего. Надо... мы, короче, мы знаем, мы можем разобраться. Я вот уже сколько проходил, вот мне mm -hmm. же э, в Фейсбуке недавно, да, там пару человек там, да, писало, там, мы, я прям с ними созванивался, там, какие документы, примерно как, теме, как правильно, куда, какой документ подать. И Мне кажется, если... Э, мы объединимся и сделаем вот это вот, да, создадим хотя бы какую-то, э, главное начать, угу. я думаю. Люди с какими проблемами обращаются? Я так понимаю, что вам прямо сейчас... Мама писала, ну вот смотрите, э, по поводу, э, там был такой Компас позывной, да, я упоминал в эфире. И мама э, одного из, ну тоже военных, правда он не в моей бригаде, в 78-й, э, она тоже интересует говорит, Компас тоже был позывной у ее сына. Вот, и я узнал, как бы, ну, попросила меня узнать, если есть возможность. Так как я служил ну, во многих бригадах, да, там у меня есть и знакомые, пересекался, с, и мне могут сказать то, что не скажут официально. То есть, понимаете, у нас есть официально, да, вот если она будет извертаться, то ей будет официально. Говорит. Если позвоню я, допустим, да, я с кем-то поговорю, то мне скажут по, ну, то есть там скажут правду. Неформально. Да. Mm -hmm. и, то есть скажут вот так, вот так, типа, Тоха, он там в посадке лежит, например. Uh -huh. Да, или там, ну, вот так вот это все. Uh -huh. Вот. Потом человек звонил по поводу, он с 8 -го полка спецназа, интересовался, у него как бы какая трицепс попала и отказала рука. То есть нерв какой-то был задет, и у него как бы, да, у него были, у него есть как бы, ну, не связи, а знакомые в Одессе, но попасть он не может туда как бы в силу того, что ну, не дают туда как бы направление. Направление на лечение не дают, да? Гарантийный лист вот этот, который как бы никто не дает. Это, там нужен, то есть направление, чтобы дать, да, нужен гарантийный лист. Но мы вот видите, как нашли выход с этой ситуации. То есть меня сюда тоже не отпускали без гарантийного листа. Но мы нашли выход из ситуации, что послали на ВЛК. То же самое я этому человеку объясню. Говорю, они тебе не могут отказать в плане того, ну как бы не могут указать конкретное место, где ты должен проходить ВЛК. Uh -huh. Если ты узнал, что в Одессе, в Одессе же проходится ВЛК, проходится. Если ты узнаешь, что там есть место, то есть они там у них есть база специальная, ты у них подходишь и говоришь, мне надо пройти ВЛК, и соответственно этот врач там будет. У тебя, если у тебя рука отказывается, ты соответственно этот врач будет, и ты там уже на месте можешь уже в Одессе уже решать свои вопросы, то есть ну, знакомый, то есть uh -huh. уже проще упростить себе задачу, грубо говоря. Слушайте, ну по, по номеру телефону, я думаю, я не знаю, надо как-то что-то придумать, да. если есть такое желание, просто проблема в том, что кто будет вот это все обрабатывать, ну я вы, найду. Же, вы же вряд ли это сможете делать. Э, если я уже что-то начинаю, ну как бы, да, это делать, то я тоже буду принимать участие, это 100%. Какие-то, если там, допустим, 59-е бригады, там, где у меня тоже, да, куча знакомых, 25-ка, там, 80-ка, 25. Двойка, 23, тройка, да, там все вот эти бригады, где у меня пацанов куча на связи, да. И не то, или так, например, которые уже даже уволились, есть, да, 24-й бригады, вот куча пацанов. Но у них есть те пацаны, которые до сих пор служат. То есть, в принципе, вот, ну, мне легче будет что-то найти, узнать, и мне могут сказать, понимаете. Даже психологически людям это надо помочь, что они не сами, знаете. вот, Чтобы они полностью не разочаровались в этой стране уже, знаете. Пытаться самим как-то организовываться и как-то это делать, и может быть это к чему-то хорошему приведет. Там да, по-любому приведет к чему-то хорошему. Да, может быть. Ну, можно сейчас сказать сигнал такой, что мы в любом случае там под этим эфиром пишите, короче, и нам и Антону. Да, и, да, и, без да, Конечно. Пока что это в личках будет. Да. да. Будем как бы там стараться как-то концентрировать эту информацию да. и так далее, помогать. Да, э, смотрите, по, э, по вам непосредственно. Ну, получается, вот э, здесь и сейчас. То есть, условно говоря, вам, получается, должны там от 400 до, до 600 тысяч гривен. Когда вам их платят, ничего не понятно. Давайте мы ваш сбор поддержим на, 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 на этом эфире. Я буду благодарен очень. Буду благодарен. Спасибо вам за то, что соглашаетесь все это поддерживать. Отвечаете честно на вопросы. Наверняка это не всем нравится, но это же правда. Ну, это правда, да. И пускай... Надо ее говорить. Надо Конечно, ее обязательно. По крайней мере, в таких вопросах. Мы же не говорим там, про военные замыслы, про значит, передвижение войск, про мобилизационные да, да. планы и так далее. Вот простые вещи. Морально-психологическая подготовка она хромает, мягко да, говоря. Да. да, люди неподготовленные в ДШВ идут. Но это едва ли не просто. Ну они как идут? Их в бусики, а потом мы их там залечим, грубо говоря, их не ну, у них раны. Там, а потом у них возникает вилка, либо они идут в СИЗО, да, да, как да, отказники, да, да. Потому да, что они не обоснованы. Да, да. Хотя вот, вот как, если тебя не подготовили как э, десантника штурмовых войск, э, как, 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 как может быть отказ необоснованным, вопрос? Получается, тоже будет обоснованным. Да ну конечно, ну вы, вообще, ну, ну они же там ставят, что они тебя подготовили. И тут еще должен быть и человек расположен, понимаете, быть именно не просто у него моральное и физическое состояние должно совпасть, понимаете. Вот попасть да. в этот сектор такой, чтобы он именно коэффициент полезного действия, его работы был, ну, именно в этих делах. Чтобы он на кураже не чудил. А да, чтобы он на кураже тебе там да, спину не расстрелял, да, там. Ну, потому что такое да, тоже было, ну, да. Поэтому, ну все, Поэтому все, что мы тут делаем, проговариваем, оно для плохих целей, для того, чтобы мы менялись в лучшую сторону. Конечно. Они были там на голом патриотизме, свыше... а зато у нас вышиванка красивая. Да. Ну, все, конечно, хорошо. Но если вдуматься, то вещи, которые мы обсуждаем, в них. Ну, над ними так сидеть и рыдать по-хорошему, да, чтобы да. залить слезами тут все вокруг. Но мышь не про это, а в любом случае. Поэтому мы можем... Надо в... что-то делать. Как и надо да. делать так, чтобы это работало. Да. Только так победить можно. Ну, это самое главное, надо, чтобы все еще понимали, это точно не, не, последняя, не последняя война. Даже ну, есть, если это все закончится ну, прямо сейчас, это будет еще дальше и дальше длиться. Мы вообще, мне кажется, там, в 30-летних войнах там, вступили, начались. И все наши иллюзии по поводу того, что это там, быстро закончится или может быстро закончиться, это все просто, просто остается иллюзиями. Да. Вот, готовиться нужно масштабно. Вот. А тут все влияет. И, и физика, и мораль, и, и психология, и патриотизм. Но он содержательный, не, не вот бестолковый, как бы не про то, что кто я кое мол, Так возможно. точно. Да.